всем в семье я желаю здоровья вам и вашим детям. Хлопайте нам, радуйтесь нам, удивляйтесь. Спасибо вам. Спасибо. Алло, в больницу?
Больницу? Да! Ну, что-то я сомневаюсь, что Баба-Яга может вылечить. Таких народных знахарей надо, знаешь, что делать? Да. Знаешь, знаешь? Что делать будем, ребята? Вы не переживайте, вот у вас настоящий доктор есть. Лечить будем Бабу-Ягу, будем. А пока не волнуйтесь, друзья, она так быстро его до волшебного леса не довезет. А мы ей поможем. Запутаем ее окончательно, наставим елочек, пенечков, да? Молодец! Умница! Выходите, споем песенку, самую запутанную и перепутанную. Называется она «Елочки». Пенечки! Молодцы! Приготовились? Да! Все готовы? Да! Песенку знаете, путаем, перепутываем. Готовы? Поехали, а мы вам похлопаем. Ёлочки, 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 ёлочки
Пенечки! Ай, похлопайте нам! Ты какие вы, а? Молодцы, друзья мои! Вы замечательные! Присаживайтесь, пожалуйста! А скажите мне, пожалуйста, у вас есть снежинки? Да! Точно есть! Юга белая мети, чтоб никто не мог пройти, в лес яга не попадет, снова в детский сад уйдет. Ой, опа! Снежинки, опа! Ой, куда это я иду? Да, господи! Ой, что я здесь уже была? Заплутала! Ой, а сейчас мы здесь окончили. Я уже была. Снежинки готовы? Ой, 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 какой устрой. Из чего или чем? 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 Чем-то я знаю. Ага. А ты-то знаешь, нет? А я вот. Ну так вот знаю. Чем? Вот не знаешь? Знаю. А зачем же ты тогда его, ребята, увезла? Зачем она увезла, если не знает, как себя? Ну я это хотела, вот я хотела покататься на нем, хотела.
тело! А как же вот Баба-Яга выздоровеет? Правда, ребята? Если она не знает, чем его кормить. Ну, я хотела. Мало ли что. Давай отсюда, Крыш, не порть праздник детям. Ой, ладно, ладно. Злобная. Ухожу, ухожу. Плаксивая и злобная. Как это сочетается, а? Ну что, Крыш, говорят тебе отсюда, по добру, по здорову. Ладно, дай кастрюльку-то забрать. Ну, забирай супчиком своим. Да, давай. Да. Она еще пригодится мне. Да? Но вы меня еще вспомните. Так да. Вы, да, ребята, да. Подуйте на нее. Голода. Есть праздник на форте. Ну что, друзья, можно в хоровод веселиться? А? Согласны? Ну-ка, дружно, в хоровод, песни, пляски, веселье. Встретим с вами Новый год. Никто нам не мешает. Давайте оживим. Снеговичка, и Владимир. А? Дразнится! Я же все равно проскользну. А я вот здесь перепрыгну. А я там проверну. Да что такое, а? А я через верх перелезу. А я здесь. Что ж такое? Да что ж вы от меня хотите-то, а дети? Мы хотим с тобой поиграть. Что? Поиграть. Поиграть. Поиграть? А? Ну что ж, это можно. Это мне совсем не сложно. А мою любимую игру знаете? Да. Как она называется? А? Заморожу. Точно угадали. Ну что ж, приготовьтесь. Раз, два, три, четыре, пять. Начинаем мы играть. Кто со мной повеселится? Я! Кто со мной порезвится? Я! Кто мороза не боится? Я! Ладно, я морожу. Ножки ваши заморожу. Да что такое? Ножки согрелись? Да. Ну что ж такое, а? Дедушке Морозу не удается никак. Ну что ж, еще раз. Раз, два, три, четыре, пять. Продолжаем мы играть. Кто со мной повеселится? Кто мороза не боится? Yeah! Да что ж такое? Я морожу, я морожу! Ручки ваши заморожу! Да что ж они греются, смотрите! Вы кому хлопаете? Все, остаюсь! Остаюсь! Не удается! Ну, последний раз я сейчас изо всех сил буду морозить вас!
Раз, два, три, четыре, пять. Начинаем играть. Кто мороза не боится? Кто опять будет веселиться? Я морожу. Прячьте срочно вы свой нос! Вас морозит Дед Мороз! Трите носики, трите! Согрелись носики? Да! Да что ж такое, а? Аплодисменты наши, конечно! Ой, молодцы такие! Вы вообще не боитесь через Мороз, а? Ну никак! Ну что же делать, я даже не знаю теперь, а? Может, у вас льдинки есть? Да. А? Да. Есть льдинки? Льдинки у нас есть, Дедушка Мороз. О, снеговичок-то наш совсем никакой, а? Кристиан, ой, совсем, совсем заговорили. Горячий совсем. Помогите снеговичку. Постудите снеговичка, потанцуйте. Ребятки, а вы садитесь на места. Что такое, а? Что это было? Плохо? Ой, плохо. Накормите меня, накормите. Сейчас мы тебе поможем и остудим. Остудим. Льдиночки есть у вас? Да. Ну-ка, льдинки, приготовьтесь. Дед Мороза нужно остудить немножко. Потанцевать. Льдинки оживите. Дед Мороза накормите. О! Сейчас. Какие льдиночки! Снеговика живят они сейчас. Они его остудят, охладят. Готовы уже к
Клиент ждет, официанты готовы, мороженое. Снежные шарики. Позовем Снегурочку, ему замечательную, веселую, волшебную песню, и Снеговик точно оживет. Оживет и придет в норму. Нормальный, веселый Снеговик нам нужен, правда? Давайте Снегурочку позовем вместе, 3-4. Снегурочка! Снегурочка! На каком-то допинге. Энерджайзер, сейчас у тебя здесь вытащу. Здравствуй, дедушка! Ты есть точно Снегурочка? Что-то я не узнаю ее. Не сомневайтесь! Это я! Да я сомневаюсь. Все равно сомневаюсь. Ну, добра, еще раз. Это самовинка! Я с вами абсолютно согласен. Я вот за снеговичком пришла. Присоединиться беру. Давай так, если мы тебе сейчас танец снеговиков покажем, если ты своего снеговика узнаешь, тогда только отдадим тебе снеговика. Согласна? Согласна. Ребята, у нас снеговики есть? Нет. Ну-ка, выходите, попляшите. Поклонники наши снеговика. Ребята, поклонники, поклонники, поклонники.
садимся. Ну-ка. Дружно в ряд. В ряд, встаньте, пожалуйста. Какой-то щупленький. Ну-ка, ну-ка. Не мой. Не твой, да? Не, это... ну, умеет разговаривать. Почему не мой? Да, да. Вот это твой. О. Ой, у моего панамка другая была. Вот видишь, ты же не мой. Так. О, вот этот, наверное, мой. Ты внимательно присмотрись. Ой, нос растаял, не мой. Не твой, да. И... Ну, вы меня совсем запутали. Мы запутали. Ну-ка, я сейчас вот этого потрогаю. Подожди. Ты, по-моему, сама запуталась во всем. Ой, у моего курточка была другая. Да, да, мой. Курточка тут. Ну, ты... вот, совсем запутали. У нас разные снеговики. Ну что? А у этого шарфика... Не можешь угадать, сдаешься? Не могу. Сдаешься? Ой, сдаюсь. Ну что? Раз ты сдаешься, Баба Яга, по-добру, по-здорову, покинь, пожалуйста, наш праздник. Я покинь, ну ты же мешаешь детям веселиться. Какого-нибудь хоть дайте. Не знаю. Не пугайте детей. Видишь, а ну кыш. Давайте, ребята, подуй на нее холодом. Выметайте, Баба Яга. Улетай. Да? Ну ладно. Вернешь нам Снегурочку или нет? Ой, ну что ж, придется вернуть. Давай, ладно. Верни нам Снегурочку по-добру, по-здорову. Иначе мы тебя вообще в льдинку превратим. В сосульку. Будем. Чуфырлы, муфырлы, елки, метелки. Эй, метелка, в лес помчись. Со Снегуркой воротись. Давай, чур. Никому тебя не отдадим. Это Снегурочка, я ее узнаю. Похлопайте Снегурочке. Красавица моей внучки. Вот она, какая красавица. Друзья, знайте, что я не принцесса, ну. Просто Снегурочка я. Здравствуйте, гости дорогие. Здравствуйте, любимые. Здравствуй, внученька, здравствуй, дорогая. Дедушка, злая Баба-Яга закрыла меня в своей избушке на курьих ножках. Да еще и сказала, что праздника Нового года не будет. Не волнуйся, Снегурочка. Мы все сделали, правда, ребята? Да! Баба-Ягу прогнали? Да! Не слышу! Прогнали! Прогнали! Снеговика оживили? Да! Разве... Молодцы! Ну, Снегурочка, ребята, тебя тоже выручили, да? Ой, спасибо, правда, ребята? Вам, ребята! Значит, что? Значит, Новый год обязательно наступит, правда? Да! С наступающим Новым годом всем! Спасибо! Ура! Желаю только радости и смеха, только счастья и успеха. Ну, молодец, Снегурочка, похлопайте, Снегурочка. Ну, достанем хоровод. Давайте новогодние игрушки наши. О, и веселим встретим Новый год. Новогодние игрушки есть у нас. Как танцуете новогодние игрушки, покажите мне. Нет.
Стихи прочтет про веселый Новый год. Есть такие? Едет ёлка на коньках, чайлугушка в огоньках, всю угожу прямой, и всю угожу. Вот такой Новый год, это все Новый год. Ёлки тупушки, надо попробовать, колючие ёлки. Домик тоже простой, Новый год он золотой, в лесе есть ночь, никого не мучит. Даже Дедушка Мороз никому не сыплет нос. Молодец. Ой, молодец какая! Умница! Давайте горячо, громко так, да? Давайте. Недели Таня злится, тихонечко поет. А вот мальчишники за мой хвост. Ребята возле елки, это космично мороз. Мы празднуем все вместе веселый Новый год. Молодец! Давай, рыб. Гусар. Гусар, правильно. Лежат у нас коробки. А что у нас исчезает звук все время? Дайте нам. Лежат у нас коробки, волшебные игрушки, серебряные звезды, гирлянды и хлопушки. На елку наезжали, я стал на табуретку, и ты кустами шаром повесился на ветку. Умница! Молодец! Вот сюда, Яночка, вот сюда, вот сюда. Дед Мороз бумажный, он седой и важный, с бородой и мешком, с деревянным пасашком. Целый год на антресоли лежал по лимней воле, а теперь стоит на стуле под елкой караули. Поджидает Новый год, тихо слушайте, идет. Наши... На свете так бывает, что только раз в году на елке зажигают и красную звезду. Звезда горит, не тает, без тепли посмеет. И сразу наступает счастливый Новый год. Счастливый Новый год! Молодец какой, а! Мама скажет, хорошо ты себя веди, потому что Новый год, праздник впереди. Скажет, песню разучи, к празднику давай, и с ребятами иди в хоровод вставай. Как же маме объяснить, в толк я не возьму, песни некогда учить, я подарки жду. Молодец какая, а! Стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречают волка за горой зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год попасть-то в лапу волку? Зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. Они прижались ушками, повисли, как игрушки. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе. Подумал, что на горе украшенная елка. Всем хороший, добрый Дед Мороз. Елку нам на крайне лесу привез. Огоньки сверкают, красно-голубой. Как же хорошо нам елочка, вечер с тобой. Спасибо, офицер, дорогой. Каждый день пусть год-то вечер будет радостно отмечен. И чтоб
то, о чем мечталось, нынче легче показалось. С Новым годом! С Новым годом! Молодец! Символ года, овечка у нас какая красивая! Ну что, друзья, все почитали Дедушки Мороза? Да. Ну что, можно петь и веселиться? Да. Продолжать праздник? Да. Готовы? Найдите свою парочку и заберите ручки Динкой. По парам, да, будете танцевать? Здорово. Потерялся. Так красиво. Ну-ка, ну-ка, покажите Дедушке Морозу. Закружились. Ой, как красиво! Похлопаем, поаплодируем, поблагодарим наших пары, какие красивые у нас. Пришла красавица зима, и сразу стала весела, корзинки роты принесла, по веточкам развесила. Эльф веселку сама, пусть зачинила нам зима. Молодцы, поют. И залили звон. Как громко. Слышится совсем. Стрихнули елки свет, как свет, березки стали в пары, влюблены заплясали. Эту песенку сама, зачинила нам зима, и пускай пели звон, слышится со всех сторон. Покружились, полетели, парами, как красиво они буквально танцуют. И сам мороз за хоровод не устоял на месте. Давай, Калинушка, зима, с тобой станцуем вместе. Эту песенку сама сочинила зима. И в столе ой, красивые, какие кружатся они! Вот потеха! Сколько радости и смеха! Праздник надо продолжать? Да. А? Дедушка, пора подарки ребятам вручать. Подарки? Конечно! Да. Подождите, ребята, а где же они? Я, по-моему, их в лесу забыл. Что же делать? А давайте попросим нашего снеговика. Может, он нам поможет? Со своими снеговятами принесет, привезет на саночках нам подарочки. У нас есть саночки, снеговятые, ребята, ну-ка. Ну-ка, а мы вас аплодисментами проводим. Ну-ка, принесите нам подарки. Снеговята. Только снеговята. Мужское это дело, работа-то мужская. Давайте, а мы вам похлопаем, да? Давайте-ка. Ну-ка, принесите побыстрее нам подарочки. Ребята заждались? Все хотят подарочки? Да! Не слышу! Да! Ну тогда встречайте аплодисментами! Уже едут сани! Вот они какие! Красота! Спасибо вам, снеговики! Ну что, садитесь на места! Дедушка будет вручать подарочки! Хорошо себя вели целый год? Да! Не слышу! Да! Точно! И в саду себя хорошо вели? Да! Ну, молодцы! Снеговик, дорогой, ты подожди Дедушку Мороза. Дедушка Мороз хочет узнать, как вели себя ребята. А он уже пошел своей дорогой. Друзья мои, я прошу вас и в следующем году вести себя хорошо. Да, дома, с родителями, с бабушками, дедушками, в детском саду. И тогда Дедушка Мороз всегда будет дарить вам хорошие подарки. Большой тебе сюрприз подарю. О, конечно, я тебе еще потом подарю. Готовы получать подарочки? Да. Не слышу? Да. И я готов, пожалуйста. Принимай, аплодисменты. Красавица.
Молодец! А теперь, друзья мои, пришла пора прощаться. Открывайте, ребятишки, давайте родители. Секрет там, дом откроете. Теперь пришла пора прощаться, но не надо огорчаться. Я и в будущем году обязательно приду. Я приду без опоздания. До свидания. До свидания. Дорогие дети, вы большие таланты, большие молодцы. Поэтому послушайте, ребят, поздравляю вас с Новым годом наступающим. Желаю вам, чтобы вам подарили очень много подарков. И чтобы у вас были очень веселые каникулы новогодние. С Новым годом вас, с новым счастьем. Ура! Дорогие родители, вам желаю мира, добра, любви, дружбы, крепких семей вам. И детей, чтобы у нас работа была. Аплодисменты! Фотографию с Дедушкой Морозом! Общую фотографию! Давайте встанем вокруг дедушки, присядем. Можно смотреть на пап, на мам. Улыбаться. Давайте мальчики сядут, а девочки... Нормально. Вот так. Парарам-пам, парарам-пам.